Всем привет, меня зовут Максим, и мы будем заниматься распаковкой вот этого холодильника. Там есть разные продукты, открываются двери, есть свет, музыка и открывается морозилка. Сейчас будем распаковывать. Вот мы его распаковали. Сюда можно все положить, сюда. Вот тут можно положить и с другой стороны эту колу положить, и она вот тут у тебя упадет. Одна, вторая, третья и четвертая. А теперь и морозилка. Я бы такой себе дома такой же хотел холодильник, и я буду с ним играть. Вот тут еда находится. Сейчас мы будем эту еду распаковывать. Кола ставим вот сюда. Это молоко. Мы его поставим вот сюда. Еще молоко. Мороженое в морозилку. Это сок. Положим вот сюда. Это батоны. Мы их положим вот сюда. Пончики сюда. И торт тоже вот сюда. Вот как он закрывается. А еще я вам хотел показать. Вот сюда ложишь бутылочку. Нажимаешь на кнопочку. И вот бутылочка. Ребята, посмотрите, сколько тут продуктов. Покупайте себе домой такой холодильник. И подписывайтесь на Город игрушек и Школу блогеров.